Комусь життя можна і після смерті, якщо не підписати відмову бути донором органів. Такий законопроект розробило Міністерство охорони здоров'я. Мовляв, ця норма дозволила би зберегти життя тисячам українців. У нашій державі на донорську нирку щороку чекають понад дві тисячі хворих. Пересадки печінки потребують більше тисячі пацієнтів. Серця майже 700 осіб. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я. При цьому минулого року в Україні зробили лише 112 операцій з трансплантації нирки, 14 печінки та лише одну серці. Прибічники законопроекту наголошують, пацієнти зможуть швидко і безкоштовно отримати органи для пересадки. Опоненти попереджають. Закон у нинішньому вигляді дозволить забирати органи у людей ще до смерті мозку. Розквітне чорний ринок органів. Поки що у МОЗ вирішили доопрацювати законопроект. Думку народу обіцяють врахувати. Вітаю вас! Це програма поміж рядками. Презумпція згоди на те, що людина після смерті стає донором органів, якщо за життя не повідомить про відмову. Чи потрібно цю норму запровадити в Україні? І Як допомогти, не нашкодивши про це сьогодні? У нашій студії хірург, який займається трансплантацією клітин, директор координаційного центру трансплантації органів тканин і клітин мозу Руслан Салютін. Руслане Вікторовичу, здрастуйте. Доброго дня. Отже, давайте розберемося. Пишуть, що є законопроект про донорство, новий законопроект. І цей законопроект вже Тетяна Бахтєєва, голова комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради, назвала злочинним. І сказала: я можу говорити про це на всіх рівнях, сперечатися з будь-якими лікарями. Отже, поясніть, який документ є сьогодні і чому його можна назвати злочинним. на сьогоднішній момент законопроекту немає. Есть так. концепция развития транспортационной службы, которая явилась э, плодом э, работы рабочей группы, которая была сформирована в Министерстве здравоохранения Украины. Э, я бы не назвал бы его, еще раз повторяю, законопроектом, потому что он официально в Верховную Раду Украины не был подан, не был официально зарегистрирован, поэтому так. Татьяна Дмитриевна в этом отношении абсолютно права, что назвать его законопроектом в том виде, в котором он есть, нельзя. Это во-первых. Во-вторых, как, любой закон... и как любая концепция, которая должна пройти стадию определенную, для того, чтобы она стала законопроектом, должна обязательно быть согласована с комитетом Верховной Рады по здравоохранению, который возглавляет Татьяна Дмитриевна. Поэтому я думаю и надеюсь на то, что мы этот законопроект будем совместно с народными депутатами разрабатывать, дорабатывать, вносить какие-то правки, вносить какие-то изменения для того, чтобы этот законопроект действительно был законопроектом. Преглабил проголосован в Верховній Раді і в конце танців наша трансплантація здвінила смертосмертви точні давайте тоді зараз говорити що ж пропонується концепцію, тому що пишуть. Що основне це те, що йдеться про запровадження презумпції згоди на посмертне донорство, якщо не заявити про відмову. Да так тоже не був би бы там категоричен, Да, действительно робоча група предлагает изменить презумпцію несогласия, которая действует у нас на презумпцію согласі. Это по первых а во вторых вся основная канва. этого законопроекта это создание единой структуры которая бы занималась бы обеспечением трансплантации на территории украины то есть путем реформирования координационного центра создание другой структуры которая была бы на, брала бы на себя всю ответственность за проведение трансплантационных вмешательств, за проведение забора анатомического материала, за службу трансплант-координаторов и целый ряд других функций, чтобы обеспечивала эта это служба. Это не изобретение велосипеда, подобного плана службы работают во всех странах Европы и также в Соединенных Штатах Америки. Ну, известно, это должно быть, и мы про это поговорим, но давайте все-таки про эту презумпцию сгоды, чем она отличается от від презумпции не сгоды, и вот про відмову. Если говорить о том, что такое презумпция согласия, то... Каждый гражданин страны, где действует презумпция согласия, является потенциальным донором. Так. Изъятие анатомического материала, а в данном случае органов или тканей, невозможно и запрещено в случае, если пациент, скажем так, потенциальный донор, гражданин э, Украины, не заявил об этом официально в реестр или же не поставил в известность об этом родственников, которые в, в случае... если этот человек попадает в дорожно-транспортную катастрофу и у него диагностирована смерть мозга, могут заявить о категорическом несогласии на изъятие органов в этом случае никто органы изымать не будет. а если в людини не, не було при собі документів. Э, во-первых, ну, во у каждого человека есть документы, даже если во время аварии, это во-первых, а во-вторых, мы говорим о том, что люди, которые являются неизвестными, у них априори будет запрещено изъять анатомического материала. Э, давайте зараз, какие самые органы может забирать, про что самое идет? Ну, идется о печени, идется о почках, идется о сердце, о кишечнике. То есть основные органы, которые это роговица глаза то есть это органы и ткани. Вот мы согласны во многом и с нашими европейскими коллегами, и с Татьяной Дмитриевной, в том плане, что в законодательно и в нормативно-правовых документах можно будет включить такую, такой раздел, который будет говорить о том, что человек может завещать или какой орган он может подарить э, человеку, который в нем нуждается. То есть человек может сказать, что вот я хочу, чтобы у меня изъяли, допустим, только печень, я хочу, чтобы там только сердце. Или уже он будет говорить, что то, что считает необходимым. Подобного плана норма действует в Германии в последнее время. Вот она, да. И такой же э, нормативный акт мы разрабатываем и сейчас. Есть определенные инструкции, которые действуют еще с 2000-х годов. Они требуют обновления в соответствии с европейскими требованиями, европейскими декларациями. З'явилися коментарі юристів про те, що можуть почати полювати на здорових людей або людей, яких ще можна буде врятувати. Яка тут буде відповідальність людей? Необхідно робити трансплантацію. У нас кожен рік в дорожно-транспортных происшествиях погибає порядка 7 тисяч 6-7 тисяч Из них порядка 25% это потенциальный донор. То есть, того количества анатомического материала и органов, которые можно будет э, получить э, у донора трупа, у, скажем так, у человека после смерти, будет вполне перекрывать все те потребности в, в органной трансплантации, которые необходима в Украине. Поэтому говорить о черном рынке ну, здесь, во-первых, неуместно. Что касается другого момента, то предлагаем, чтобы в этой Государственной службе трансплантации обязательно был наблюдательный совет, в который входили как представители правоохранительных органов, средств массовой информации, благотворительных и религиозных организаций, для того, чтобы деятельность, которая связана, ну, очень щепетильная, очень такая, э, на, на своего рода на грани, чтобы она всегда была открыта и открыта для наших граждан, чтобы граждане наши не боялись. Этого. А какие же сегодня комментарии тех людей, которые больше знают про концепцию? среди тех организаций, которые вы еще не Вы знаете, идет разговор о том, что подобного плана изменения нужны. Нужна ли презумпция согласия или не нужна презумпция согласия, это решает нашему обществу. На мой взгляд, что вообще в мире существуют две концепции, презумпция согласия и презумпция несогласия. Так. И количество трансплантаций, которые выполняются в странах с этими презумпциями разными, практически одинаково. Понимаете, вопрос не в законе, а в его исполнении. Как говорил в свое время профессор Преображенский, разруха не в клозетах, а разруха в головах. И вот своего рода вот, этот вот, вот эта вот концепция, которая влетела, ворвалась в наш социум, с одной стороны, она сделала очень полезную вещь. Она, прежде всего, привернула внимание общества, средств массовой информации, проблеме трансплантации. И даже если презумпция согласия будет не принята, это, это тоже э, хороший э, момент. Главное, чтобы мы э, обсуждали эту тему, главное, чтобы мы создавали единую структуру, которая занималась бы этим делом, и главное, чтобы мы эти вопросы обсуждали у себя дома, у себя в семьях и принимали для себя решение: быть нам посмертными донорами или не быть. Это самое главное на мой взгляд. Головный трансплантолог МОЗ Александр Неконенко наводит такие цифры: у нас в стране роблять сотню пересадок нырок на рик. одну серця, 12-14 печінки. При цьому щорічно трансплантації нирки потребують понад 2 тисячі осіб, печінки близько тисячі, серця 500-700 поряд з однією, яка робиться на рік, то скільком людям вдається дочекати донорського органу? К глубокому сожалению, очень малому количеству наших граждан мы можем помочь теми силами, которые у нас есть. В основном трансплантации выполняются за счет так называемых живых родственных доноров. И это достаточно прискорбно. Почему? Потому что в основном трансплантация в мире развивается за счет так называемого посмертного донорства. И это в какой-то определенной мере правильно. Это, это говорит о... Зрілості общества о желанні людей в этом обществе допомогти ближнім. Руслана Вікторовичу, але е, я хочу, щоб ви зараз пояснили, чим це все закінчилося. Я маю на увазі країну, Білорусь. Коли там пишуть, що коли там запровадили посмертне донорство, а згоди на посмертне донорство, там ще довго відкритим залишалося питання реєстру, куди ж послати цю відмову, і як ця відмова вчасно потрапить до вот. лікаря, який прийматиме рішення. От хочу вам. сказать в отношении Республики Беларусь. Действительно, они очень хорошо старт стартовали, назовем это так, потому что с 2007 года фактически в Республике Беларусь трансплантации, органы трансплантации были на перечет. Их можно было посчитать в год на, э, только на одной руке. И за эти годы Республика сделала колоссальный прорыв в трансплантации. Она выходит на уровень европейских государств. Но что самое интересное, что они берут наш опыт, они берут наше положение в координационном центре, берут наши мысли о создании единой структуры, которая бы занималась трансплантацией, и внедряют ее у себя в том числе и реестр, который мы предлагаем делать. Тобто в якійсь мірі а, ви бачите ці помилки Білорусі і ми не бачимо відемо Білорусі. Вони, розумієте, як в своє время сказав Шевченко, Свого навчайся, але а, чужому навчайся, свого не цурайся. Глибокому сожаленню ми свого цураємося, а чужому навчаємося. Наші браття білоруси наоборот роблять. Вони беруть у нас все краще і його модернізують в, в лучших традиціях Європейського Союзу. Там е, операції із трансплантації безкоштовні, як в Україні, і чи а. їдуть туди Україні? Операции по трансплантации в Беларуси для граждан Беларуси бесплатны. Точно так же, как они бесплатны для наших, наших граждан. Помимо этого, мы, я имею в виду государство Украина, обеспечивает граждан, которым, которым выполнена трансплантация, пожизненно иммуносупрессивная терапия. Достаточно дорогостоящая терапия, которая позволяет пересаженному органу не отторгнуться и дальше функционировать. Но я хотел бы отметить, что стоимость трансплантации, допустим, почки вместе с иммуносупрессивной терапией в первый год колеблется где-то в пределах 140-160 тысяч гривен. Это в общей сложности. А стоимость нахождения пациента на гемодиализе, то есть на искусственной почке, в год порядка 180-190 тысяч гривен. А если на перитониальном диализе, то все 220-230 тысяч гривен. Следующий год после трансплантации стоимость иммуносупрессивной терапии колеблется от 40 до 60 тысяч гривен, 70 тысяч гривен, а стоимость гемодиализа остается прежней 140, 160, 170. Все зависит от количества выполненных процедур гемодиализа и часов, которые пациент находится на гемодиализе. Все-таки мы... э, да, я не ответил как бы до конца на ваш вопрос. К глубокому сожалению, граждане Украины едут в Белоруссию для трансплантации. К примеру, трансплантация почки в республике Беларусь стоит порядком. 45 в тысяч этом, в этом году, 45 тысяч долларов наш граждан должен был заплатить. Так? На следующий mm -hmm. год трансплантация почки будет колебаться где-то порядка 55 тысяч в, в, mm -hmm. в межах, в границах 55 тысяч долларов. И mm -hmm. наши, к сожалению, граждане платят за эту трансплантацию. И э, белорусы белорусы ну, я не могу так, ну, вернее, это было бы некорректно, но с другой стороны, так, так оно и есть. Они фактически за счет иностранных граждан окупают полностью трансплантационные вмешательства для своих граждан. Потому что стоимость трансплантації у них себестоимость трансплантації для государства это порядка 8 тисяч доларів. А відповідно, ті цифри, які ви називали э, з приводу трансплантації в Україні, це безкоштовно для людей. Да. Ну але вони одиничні. Ви э, ну, відівіді від, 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 порядка ста 120, 120 операцій в год ми виконуємо. Добре, але якщо повернутися до того, щоб не було зловживань, чому Тетяна Дмитрівна назвала Бахтєєва злочинним законопроект, як з'ясувалось, не законопроект, а концепцію, принаймні, так вона сказала. Пропонується скасувати статтю 15 і 16 нині чинного закону про трансплантацію органів, які регламентують вилучення органів тільки при смерті мозку. Вона звернула ось на це увагу і тоді сказала, що людина може ще бути живою, а в неї можуть вилучати. Поясніть Ці дві статті просто об'єднані в одну. А це, во перше А во друге є приказ Міністерства охорони здоров'я ще 2000 року, який который який который довжені на території України. Він чітко вказує процедуру визнання людини померлою та визначити. диагностика смерти мозга вопросов никаких нет дело в том что мы ведь почему мы ведь не большие специалисты в нормотворчестве мы высказываем свои мысли, свои концепции. И вот поэтому я же говорил, что только в тесном сотрудничестве с комитетом Татьяны Дмитриевны, который возглавляет в настоящее время, мы можем отработать ре... Реаль... уже Реаль... закон, конечно, реальный законопроект, в котором будут учтены все пожелания и все требования наших... наших граждан. И для того, чтобы не было никаких инсинуаций и никаких разговоров, конечно же, мы готовы к сотрудничеству. Мы даже ну, без... в споре и в дискуссии рождается истина. А в 2008 році в Україні була затверджена державна цільова соціальна програма трансплантації і вона діяла до 2012 до цього року. Ну, да. Чи були результати за ці чотири роки і чим вона тепер буде замінена? Многія аспекти програма трансплантації була не були. В, в основному трансплантація йде в плані. обеспечение материально-техническое обеспечение идет в плане обеспечения наших граждан иммуносупрессивной терапией. Что же касается развития материально-технической базы, то достаточно большого количества финансов для того, чтобы это все дело развивалось, нам выделено не было. Также нам не было выделено денег на создание вот этого реестра, о котором мы все время с вами говорим, это во-первых. Во-вторых, нам не было выделено денег для проведения социальной рекламы, так называемой пользы посмертного донорства. Чем она будет заменена? Дело в том, что сейчас разработан проект государственной программы «Здоровье нации 2020», в которую вопросы трансплантации включены отдельным блоком. Дякую, пане Руслане. Дякую вам за всю розмову. Я вам дякую. Про посмертне донорство ми обговорюємо говорили із Русланом Салютіним, директором координаційного центру трансплантації органів тканин і клітин Моз України. Програму провела Ольга Ксьонс. Найважливіше поміж рядками щастива. Скажіть а людина, який присадили чуже серце, відчуває, що воно чуже. Ну, человек чувствует что-то его сердцем, но где-то какие-то определенные моменты могут быть связаны с тем, сны, что... Сны, кажут, бачатся. Да, я думаю, что человек просто видит какие-то другие сны, как вот наш пациент, у которого была выполнена трансплантация сердца, он видит чужие сны. Я думаю...